Заливали вчера стяжку на школе. Пизда, короче, стяжки. Все ее затоптали, вытоптали. Тут еще вообще трубы какие-то положили. Оказывается, трубы это еще мелочь. Поддон, хуяк, и на него нагрузили там тонну минимум. Ну как принимать будет? Да ладно, говорит, тебе какая разница. Ты главное сделай работу, а там уже похуй. Вот так у нас везде на объектах. Люди чужую работу не ценят. Лишь бы свою сделать, а на чужую насрать. Вот такая вот она должна быть. Чтобы они не ходили, не топтали. Похую. Вот вчера заливали.